Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Петр Порошенко призвал глав парламентов стран ЕС ратифицировать соглашение об ассоциации между Украиной и Евросоюзом. Президент поблагодарил их за помощь Украине и отметил важность европейской солидарности для обеспечения мирного процесса. Петр Порошенко призвал усилить поддержку нашей страны на пути реформ, расширить экономическое и военно-техническое сотрудничество. Глава государства отметил необходимость принятия срочных мер для избежания гуманитарной катастрофы на Донбассе и подчеркнул, что украинская власть делает все для для восстановления мира, придерживаясь режима прекращения огня в соответствии с минскими договоренностями. Украина не допустит проведения нелегитимных выборов самопровозглашенных ДНР и ЛНР. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин на совместной с главой МИД Германии пресс-конференции в Берлине. По его словам, в Донецке и Луганске будут проведены местные выборы в рамках общеукраинского политического процесса. Именно они определят с правовой точки зрения представители местной власти, которые возьмут на себя ответственность за ситуацию на Донбассе. Германия и Франция могут предоставить беспилотники для Мониторинга ситуация на востоке Украины. Сейчас этот вопрос рассматривается в ОБСЕ, заявил министр иностранных дел Германии франк вальтер штайнмайер в ходе пресс-конференции. Страны-члены ОБСЕ решают, могут ли предоставить свои беспилотники, которые есть в распоряжении их вооруженных сил. В частности, к этому готов немецкий бундесвер. Официальной реакции ОБСЕ пока нет. По словам главы немецкой дипломатии, для получения летательных аппаратов в Украине необходимо выполнить ряд правовых процессов. Я рассматриваю скорейшую передачу дронов со стороны Германии и со стороны Франции как очень важное вложение в дело прекращения огня. И мы готовы обеспечить эффективное базирование, эффективную защиту в Украине. И максимально эффективное содействие миссии для наших друзей и партнеров. Миссии для наших друзей и партнеров. Украинские пограничники в зоне АТО получат технику из Объединенных Арабских Эмиратов. Вчера в аэропорт Борисполь уже прибыло 15 бронированных автомобилей. После дополнительного дооборудования на Кременчугском заводе их передадут пограничному ведомству для дальнейшего использования в зоне АТО, сообщает пресс-служба погранведомства. Такие бронеавтомобили оснащены различными видами боевых модулей и башен, вооружены несколькими видами пулеметов или автоматическим гранатометом. Ну а ситуация на Донбассе весьма неустойчивая и может существенно ухудшиться в ближайшие дни. Такое опасение высказал заместитель генсека НАТО Александр Вержбов. По его мнению, объявленное перемирие не соблюдается. Он подчеркнул, что выполнение минских соглашений должно осуществляться в целом, а не выборочно. Россия продолжает незаконно поставлять технику и военных на Донбасс, а боевики не прекращают нападения на Донецкий аэропорт. Все это нагнетает ситуацию. Александр Вержбов призвал Россию разъяснить террористам что не поддерживают выборы запланированные именно 9 ноября они будут нелегитимны поскольку противоречат минскому протоколу. Мандат ОБСЕ в Украине необходимо расширить географически и продлить во времени. Такое мнение высказал посол США в ОБСЕ Даниэль Байер. Сегодня наблюдатели организации работают только на двух пунктах пропуска российско-украинской границы – Тагуково и Донецк. По мнению посла, этого недостаточно. Даниэль Байер призвал Россию соблюдать обязательства по Минским соглашениям, вести своих военных и технику с территории, а вывести с территории Украины, повлиять на сепаратистов, чтобы они прекратили нарушать перемирие, а также освободить заложников, в частности, Надежду Савченко. Террористы на Донбассе продолжают нарушать режим прекращения огня. По данным пресс-центра АТО в районе Мариуполя ситуация остается стабильной. Силами Нацгвардии, Службы безопасности и другими подразделениями проводятся оперативные мероприятия, направленные на уничтожение диверсионно-разведывательных групп в Донецкой и Луганской областях. За минулую добу за прошедшие сутки неподконтрольное вооруженное формирование 35 раз обстреляли позиции сил АТО. Наибольшее количество обстрелов сосредоточено по сети блокпостов, опорных и наблюдательных пунктов, расположенных вблизи Дебальцева и Счастья. Боевики преимущественно используют минометы и стрелковое оружие. Накануне утром была попытка штурма Донецкого аэропорта. Атака отбита, стратегический объект под нашим контролем. В Донецке накануне вследствие обстрела города террористами погибли три мирных жителя. Еще пять человек получили ранения различной степени тяжести. В Куйбышевском районе в результате попадания снарядов разрушены несколько жилых домов. Также зафиксированы многочисленные повреждения газопроводов и оборудования. Коммунальщики проводят их восстановление в Киевском и Петровском районах. Обстановка остается напряженная. В северной части Киевского района периодически слышны залпы и взрывы. Национальный банк Украины продолжает меры по стабилизации курса национальной валюты. В частности, сегодня регулятор проведет очередную интервенцию на сумму 200 миллионов долларов под клиентские контракты. Об этом сообщил первый заместитель главы Нацбанка Александр Писарук. По его словам, вчера на пополнение КАЗ 54 банка в НБУ продал более 99 миллионов долларов, тем самым удовлетворив 80% спроса. Писарук отметил, что по результатам двух недель Национальный банк Украины фактически продаст около 562 миллионов долларов для поддержания курса. И вместе с тем регулятор жестко контролирует, как финансовые распоряжаются купленной валютой. Проверки банков. Проверки банков и проверки обменных пунктов, купивших у нас валюту на валютных аукционах или во время интервенций, происходят почти ежедневно. Например, вчера мы совместно с МВД проверили 21 обменный пункт и кассы банков и выявили около шести нарушений, в частности серьезные нарушения. Мы вскрыли три конвертационных центра. Хочу заверить всех, что мы будем эти проверки проводить и применять строгие меры воздействия ко всем банкам и не банковским финансовым учреждениям, которые которые нарушают правила продажи валюты населению. Эти меры воздействия могут доходить до лишения генеральной лицензии на проведение валютных операций для небанковских финансовых учреждений и ограничения валютной лицензии по торговле валютой для банков. для Суд белорусского города Борисов осудил 12 украинских болельщиков. Семеро из них арестованы на 5 суток, один на 10. Двоим присудили штраф в полтора миллиона рублей, еще двоим в миллион рублей. Троих украинцев ранее отпустили после вмешательства президента Украины Петра Порошенко. Об этом сообщил пресс-секретарь главы государства Святослав Цыголко. Напомню, что КГБ Беларуси задержал более 100 футбольных фанатов за известную песню о Путине. Ее они исполнили на матче отборочного турнира Евро-2020. 2016 Беларусь-Украина. Наша сборная победила со счетом 2-0. После матча были задержаны как украинские, так и белорусские болельщики. Они заплатят штраф размером 600 миллионов рублей. На матче Швеция-Россия в Стокгольме произошли стычки между украинцами и россиянами. Незадолго до начала игры несколько человек встали у франц арены с украинскими флагами и развернули плакат с надписью Красную карточку Путину. В нем они призывали отменить проведение в России чемпионата мира 2018. Россияне затеяли драку, которую пришлось разнимать местная полиция. А во время игры кто-то из болельщиков пронес на трибуну флаг самопровозглашенной Донецкой Народной Республики. Люди без какой-либо национальной символики стали его срывать. Дошло до рукопашной борьбы, но серьезно никто не пострадал. Объявленные победители Нобелевской премии мира. В этом году на нее были номинированы 278 человек, в том числе бывший президент США Билл Клинтон, Гинси Кон Пан и папа Римский Бенедикт. Награду получили двое. Юная пакистанская правозащитница Малала Юсавзай и индийский борец за права детей Кайлаш Сатари. Год назад правозащитница получила премию имени Сахарова за свободу мысли. В своем блоге она критикует талибаны и отстаивает права женщин на образование. Индиец основал правозащитную организацию, которая почти за 15 лет своей работы освободила от различных форм рабства более 80 тысяч детей. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.